Добрый день, в Пришла очередь до вишень. Короче, начинаем на зиму делать компот. Вишни уже красные уже трошки насбирали Сейчас покажу. О, что видно. Нормально. Все. Сейчас вы мы разбираем и думаю баночек 10 будет. Компотика. Так, где тру. Банка. пол а, Лазим на дерево. Интересно. Почем за вишни килограмм? А? Блять, и с банкой, и с телефоном, конечно, неудобно. Кто знает, какая цена на вишни? Можем мы их Эдуард сдамо? Не, Компот. то это хорошо. Да, тут по дереву лазит, конечно опасно. Можно и наебнуться. О. Вот Такие-то делишки. Я на дереве, на высоте. О, башни списки. Это уже трохи оборвал. Вон, скиви сидят, как их достать. Расскажите мне, пожалуйста я не знаю. Еще и ветер. У него дверь. Трошки есть. Ну Какие а дела? Кому треба вишні, Обращайтеся. Продамо. Так що давайте. Бувайте здорові. Кушайте вишні.